Для нашей команды сегодня была тяжелая игра, может это сказалось, физически. По игре могу сказать, что было много неподготовленных атак. Ну, вообще не по игре. Первая половина была ужасна. После второй половины ребята, мне кажется, успокоились, Там пришли в себя чуть-чуть и ну, более-менее вторую половину провели. Но... Так, еще могу добавить, что нехватка, со... нехват... ну, нехватка людей в составе, то есть я травмирован, так вот вышел, бы вышел, по бы, наверное. Это все, что можно сказать по сегодняшней игре. А, пытание до выколы Четвертую четверть даже выиграли? Не, ну да, я говорю, что когда головы острыли уже, то есть нечего терять было, уже более-менее успокоились, поэтому начали играть нормально. Спокойно. Дякую, Кирилл Владимирович.